Всем добрый день, гости моего канала, подписчики, уважаемые дорогие. Вот в этой коробке, которую я сегодня получила, лежит черенок краснотала. К моему вообще просто огромному сожалению, к печали, значит, черенок пришел, весь в плесени. Скажем так, повреждения составляют процентов 90. Черенок не осенний, весенний резкий. Заказывала я его в России. Очень хороший, качественный сорт. Если вы видите, вот серединка просто великолепная, несбежистый, подходит для лозоплетения. Он полностью поврежден. Причем повреждение, посылка шла 5 дней. Достаточно глубокие. Есть экземпляры такие вот, как бы немного поврежденные. Думала обойтись перекисью водорода на литр. 2 столовых ложки. Обычно вот от всяких таких повреждений я как бы вот обхожусь. Но в связи с тем, что здесь пока еще не проснулись почки, думаю, что, наверное, все-таки обработаю 2% раствором железного купороса, потому что вот такой у меня купорос Фаска компании, сернокислая. Здесь 200 грамм, то есть на 10 литров это получится 2%. Да, 2%. Может быть, сделать чуть менее такую концентрацию, может, 1% достаточно будет, не знаю. Вот это то, о чем я говорю. Я не знаю, хоть ты фотографии проси до того, как человек отправляет этот черенок, но это тоже никакая не гарантия. Предложила сделать либо замену, я не знаю, тогда вот проще всего, наверное, уничтожить его, да и все. Либо как-то, если спасать, то здесь не обойдешься все-таки без хоруса и без серьезных каких-то дезинфицирующих средств. Сейчас вот я замочила все это дело. Не знаю, даже тут вот более такие поврежденные экземпляры я тут положила в перекись водорода пока. Вот. Где тут так показать? Прям вообще трэш какой-то вот. Сейчас вот в этих черных своих каратах буду разводить все-таки, наверное, сернокислое железо, потому что, посмотрите, повреждение очень глубокое. То есть я даже не знаю вообще, стоит ли садить такой черенок, рисковать плантациями. Вероятнее всего, не знаю, наверное, буду я все-таки его уничтожать. Вот полностью пораженный черенок. Как бы для этих целей и существует фитосанитарный сертификат. Я в этом теперь уже точно убеждена. Для того, чтобы вот такого вот не случалось. Не знаю, что с этим делать. Попробую обработать. Если ничего не получится, значит, просто сжечь и все. Требовать возврата средств, либо замены качественным черенком. У меня мессенджер находится на компьютере. Сейчас как раз переписываюсь с этим поставщиком. Вот. Пойду гляну. Может быть, поступила какая-то информация. Не знаю, спасти это вообще маловероятно, что здесь что-то можно вообще спасти. Это просто перебрать и незначительно поврежденное отделить. Наверное, вот вариант такой только я вижу себе. Конечно, очень жаль. Очень-очень жаль. Разочарованию моему просто нет конца и края. Ладно, буду сейчас что-то здесь думать. Как в этой ситуации быть. Это просто ужас.